الأدب تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Разберем упражнения прошлого урока. Тамарину упражнения. Ат-тамринул аввалю упражнение первое. عين المبتدا والخبر وبين نوع الخبر في الجمل التالية. Определи мубтада и хабар и разъясни вид хабара в следующих предложениях. Аль-джумлату предложение. Аль-мубтада аль-хабару наугуль хабари вид хабара. Ас-сабру дияун, то есть терпение, свет. Терпение является светом. Ас-сабру является мубтадой. Здесь надо написать ас-сабру. Ас-сабру является мубтадой. Дияун является хабаром. Так как мы знаем то, что хабар должен быть неопределенным, а мубтада должен быть определенным. И поэтому ас-сабру является мубтадой, дияун является хабаром. Аль-мазлуму дуауху мустаджабун. Притесненный, его дуа мустаджабун принимается. То есть притесненный, его дуа принимается. Аль-мазлуму является мубтадой. Аль-мазлуму является мубтадой. Дуауху мустаджабун, то есть именное предложение является хабаром. Здесь надо написать дуауху мустаджабун. Дуауху мустаджабун, именное предложение фи махали раф хабар. Аль-мазлум является мубтадой. Аль-хаяу миналь имани. Аль-хаяу стеснение, миналь имани от веры. Аль-хаяу является мубтадой. Здесь надо написать аль-хаяу. Миналь имани харфу джар, частица джара. Аль-имани исмун маджрур. Оба вместе это шибхуль джумля. Шибхуль джумля фи махали раф хабар. В положении раф хабар. Здесь надо написать миналь имани. جار والمجرور شبه الجملة في محل رفع خبر. الحياء это مبتدا من الإيمان جار مجرور شبه الجملة في محل رفع خبر. المؤدب يحبه إخوانه. Воспитанный любит его братья. Аль-муаддабу является мубтадой. Аль-муаддабу является мубтадой. Здесь надо написать аль-муаддабу. Аль-муаддабу является мубтадой. Юхиббуху ихвануху, любит его братья. Это глагольное предложение. Аль-джумлатуль фи'лия. Здесь надо написать юхиббуху ихвануху. Юхиббуху ихвануху является хабаром. Это джумлатуль фи'лия. Это глагольное предложение. Ас-сабру дияун, то есть терпение является светом. Ас-сабру является мубтадой. Ас-сабру. Дияун является хабаром. Аль-мазлуму дуауху мустаджабун. Притесненный, его дуа принимается. Аль-мазлуму является мубтадой. Дуауху мустаджабун. Именное предложение является
в положении раф хабар для мубтада аль-мазлум. Аль-хайяу мин аль-имани, стеснение от имана. Аль-хайяу является мубтадой, мин аль-имани джар маджрур шибуль джумла является хабаром фи махали рафа, в положении рафа. Аль-муаддабу юхиббуху ихвануху, воспитанный любит его братья. Аль-муаддабу является мубтадой, юхиббуху ихвануху это глагольное предложение. Фи махали раф хабар, в положении раф хабар. Что касается науль хабари, вид хабара, дияун является хабаром. И хабар здесь является муфрадом единственного числа. И поэтому здесь надо написать науль хабари, вид хабара, муфрадун. Науль хабари муфрадун. Аль-мазлуму дуауху мустаджабун, это именное предложение. И поэтому науль хабари, вид хабара, здесь надо написать аль-джумлатуль исмия. Дуауху мустаджабун. Науль хабари, вид хабара, аль-джумлатуль исмия, именное предложение. Аль-хайяу мин аль-имани, мин харфу джар. Аль-иман исмун маджрур, джар маджрур. И харфу джар исмун маджрур, оба вместе это шибхуль джумла. Здесь вид хабара надо написать шибхуль джумла. Шибхуль джумла является хабаром. Аль-муаддабу юхиббуху ихвануху. Юхиббуху ихвануху это глагольное предложение. И поэтому надо написать аль-джумлатуль фи'лия. Юхиббуху ихвануху аль-джумлатуль фи'лия. Аль-джумлатуль фи'лия. Дияун это муфрад, единственное число. Дуауху мустаджабун аль-джумлатуль исмия, именное предложение. Мин аль-имани шибхуль джумла. Юхиббуху ихвануху аль-джумлатуль фи'лия, глагольное предложение. Ат-тамрину thani, упражнение второе. Имла иль-фирага бил мубтада иль-мунасиби фима яти миналь джумали. Заполни пустые места с подходящей мубтадой. Например, муаддабун является хабаром, мудиатун является хабаром, мафтухатани является хабаром. Требуется мубтада. Мубтада подходящий для этих хабаров. Муаддабун воспитанный. Например, здесь можно написать ат-тифлю муаддабун, ребенок воспитанный. Ат-тифлю муаддабун, ребенок воспитанный. Ат-тифлю является мубтадой, муаддабун является хабаром. Например, мудиатун. Мудиатун это светлое. Например, здесь подходит аш-шамсу мудиатун, солнце светлое. Аш-шамсу мудиатун. Аш-шамсу мубтада, мудиатун хабар. Например, мафтухатани, то есть открытые. Здесь, например, подходит аль-гурфатани мафтухатани, две открытые комнаты. Аль-гурфатани мафтухатани. Ат-тамрину салису, упражнение третье. Имла иль-фирага бил хабари ль-мунасиби фима яти мин аль-джумали. То есть заполни пустые места, однако вставляя подходящий хабар для мубтады ас-самау, это небо, аль-китабани, две книги, ат-тулабу, студенты, ас-самау, небо, то есть это является мубтадой. Для него хабар, например, ас-самау мумтиратун, дождливое небо.
Ас-самау мумтиратун. Дождливое небо. Например, аль-китабани. Можно написать джадидани. Аль-китабани. Две книги. Джадидани. Новые. То есть две новые книги. Аль-китабани джадидани. Мубтада является ма'рифой, хабар накирой. Мубтада это определенный, хабар неопределенный. Ат-тулабу джудудун. Студенты новые. Ат-тулабу джудудун. Ат-тамрину раби'у. Упражнение четвертое. А'риб каулаху та'аля. Делай играб слова Всевышнего. Валлаху якулу хак. Аллах говорит истину. Аллах лавзул джаляля. Имя Всевышнего является мубтадой. Марфу'а. Алямату раф'ахи ад-дамма. Марфу'а. И признаком раф'а является дамма. Здесь надо написать Аллаху лавзул джаляля. مبتدا مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. Аллах лавзул джаляля. Имя величия, имя Всевышнего. Мубтада марфу'а ва алямату. И признаком раф'ахи. Раф'а слово Всевышнего это дамма. Дамма в конце. Якулу хак. Это глагольное предложение. Джумлатуль фи'лия. Фи махали раф'а хабар. Здесь надо написать Якулу хакка. Джумлатуль фи'лия. Фи махали раф'а хабар. يقول الحق الجملة الفعلية. Глагольное предложение в положении раф хабар. И тема следующего урока бабу навасихи. قال المصنف. Сказал автор, то есть Ибн Аджурум. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Глава действующих факторов, входящие к мубтаду и хабара. Их три. وهي ثلاثة أشياء. Их три. Первый. كان وأخواتها. كان и ее сестры. Второй. Ва инна ва ахаватуха. Инна и ее сестры. Третий. Ва зананту ва ахаватуха. Зананту и ее сестры также. Аш-шарху. Комментарий. Аль-мубтадау валь-хабару марфу'ани. Мубтада и хабар оба являются марфу'ам. Оба марфу'a. Валякин и однако кад ядхулу алейхима. Иногда заходит к ним, к мубтаде и хабара, амилун лафзиюн. То есть внешний действующий фактор. Фаюгайру и меняет. Ваянсиху и отменяет. Хукмахума сабика. То есть к мубтаде и хабара заходит внешние действующие факторы и меняют, фаюгайру меняют, ваянсиху и отменяют предыдущую положение мубтады и хабара. Ватусамма хазихи л-авамиля бин-навасихи. И называются эти действующие факторы бин-навасихи. То есть их называют навасих, то есть отменяющие. Они приходят перед мубтадой и меняют хукам, то есть положение
мубтады и хабара, меняют и отменяют предыдущее положение мубтады и хабара. И поэтому тема нашего урока бабу навасихи, глава тех действующих факторов, приходящие к мубтады и хабара и меняющие их хукм, их положение. Навасих – это отменяющие. Ван навасиху. И что касается слова навасих, хия джам'у насихин. Слово навасих – это множественное число слова насихин. Насих – это единственное число. Навасих – его множественное число. И поэтому ан-навасих. И слово навасих – это джам'ун, то есть множественное число. Его единственное число – насихин. وَالنَّسْخُ فِي اللُّغَةِ لَهُ مَعَانٍ مِنْهَا. Что касается слова «ан-насху», в языковом значении у него несколько значений. У него несколько значений. Один из них – «аль-изаляту» – удаление или устранение. «Юкалю» – говорится «насахати шамсу зилля ида азалятху». Насахати шамсу зилля – удаляет солнце свой тень, ида азалятху – когда сам удаляется. Чем дальше солнце находится далеко от земли, его тень также удаляется вместе с ним. И поэтому насахати шамсу зилля ида азалятху – удаляет солнце свой тень, когда сам удаляется. И поэтому слово «ан-насху» в языковом значении у него несколько значений. Один из этих значений – «аль-изаляту» – это удаление. Например, говорится «юкалю» «насахати шамсу зилля ида азалятху». «Вафил истиляхи». А что касается слова «ан-насху» в терминологии, изаляту хукмил мубтадаи валь хабари – удаление положения мубтады и хабара. Анва'уха – ее виды навасиха – хия саласату анва'ин. То есть навасих бывает 3 видов. Первый – ма ярфа'уль мубтада ва янсибуль хабара. Это тот насих, который делает рафа мубтада и насб хабар. То есть мубтада будет марфу'ам с даммой в конце, а хабар будет мансубом, то есть с фатхой в конце. И поэтому анва'уха, виды навасиха, хия саласату анва'ин. И навасих бывает 3 видов. Первый вид ярфа'уль мубтада ва янсибуль хабара, делает рафа мубтада и хабар делает мансубом. Вахия, и это кана ва ахаватуха, кана и ее сестры. Кана приходит перед мубтадой и хабаром и отменяет хукм, положение мубтады и хабара. Мубтада будет марфу'ам, а хабар будет мансубом с фатхой. Мубтада будет марфу'ам с даммой, а хабар мансубом с фатхой. Это кана ва ахаватуха. Куллуха аф'алун. Что касается кана и ее сестры, куллуха, все они являются глаголами аф'алун. Ва юсаммаль аувалу мин ма'мулай кана смаха, ва юсамма thani хабараха. Мислю кана зейдун нашитан. Кана и ее сестры приходит перед мубтадой и отменяет хукм мубтады. Мы знаем, что мубтада он марфу'a, хабар он марфу'a. В основе марфу' с даммой в конце. Однако, когда кана или один из ее сестер приходит перед мубтадой и хабаром, отменяет положение мубтады и хабара. Мубтада будет марфу'ам, а хабар будет мансубом. И мубтада уже не будет являться мубтадой, потому что мубтада это начало.
А приходит кана, и уже предложение начинается с кана, а не с мубтадой. И этот будет исмун кана марфуа. Это будет уже исмун кана, потому что отменяется хукам. Полностью отменяется хукам, положение мубтады и хабара. Уже зейдун, например, не будет мубтадой, будет исмун кана марфуа. Нашитан хабарун кана мансуб. Кана зейдун нашитан, зейд был активным. Что касается кана ва ахаватуха, кана и ее сестры, в следующем уроке, иншаллах, будем разбирать более подробно. Юсамма, то есть называется аль-аввалю мин ма'мулай, то есть первый из них называется исма кана, то есть это исму кана. Зейдун является исмун кана, и поэтому первый это зейдун, второй нашитан, второй называется хабараха, хабару кана. И поэтому, например, до захода кана к зейд был мубтадой, нашит был хабаром, зейдун нашитун, зейд активный. Теперь приходит кана. Кана является амилом, это действующий фактор. Приходит перед мубтадой и хабаром. Отменяйте хукам. И зейд уже не является мубтадой, является исмун кана. Это исм для кана. А это хабар не для мубтады, потому что нет мубтады уже. А хабар для кана. Зейдун будет исмун кана марфуа. Ва алямату раф'и ад-дамма. Нашитан будет хабарун кана мансуб. Ва алямату насбихи аль-фатха. Отменяется хукам мубтады и хабара. И дамма над зейд это не дамма для мубтады, потому что нету мубтады. Эта дамма является даммой для исмун кана. И нашитан, этот фатха, является фатхой для хабарун кана. Отменяется хукам мубтады и хабар. Нету мубтада и хабара. Уже исмун кана, то есть первый называется исмун кана. Зейдун исмун кана марфуа биддамма с даммой. Второй называется хабар. Хабараха. Хабарун кана мансуб. Ва алямату насбихи аль-фатха или мансуб биль-фатха. И поэтому первый это кана ва ахаватуха. Кана и ее сестры. И кана приходит перед мубтадой и хабаром и делает рафа. Мубтада. И мубтада уже не является мубтадой и является исмун кана и делает насб янсибуль хабара. Хабар делает мансубом, и хабар уже не будет хабаром для мубтады, хабар для мубтады, а будет хабаром для кана. Хабарун кана мансуб, ва алямату насби аль-фатха. И кана и ее сестры, все они являются глаголами. И первая часть после кана будет исмун кана, и вторая часть будет хабарун кана. Кана зейдун нашитан. И второй минан навасих из отменяющих ма янсибуль мубтада ва ярфагуль хабара. Это инна ва ахаватуха. Инна и ее сестры. Инна и ее сестры приходит перед мубтадой и хабаром, однако мубтада уже становится мансубом с фатхой в конце. Ма янсибуль мубтада ва ярфагуль хабара. Это инна ва ахаватуха. Это инна и ее сестры. Они приходят перед мубтадой и хабаром. Отменяют хукам мубтады и хабара, так как они из раздела навасих, отменяющих. Мы же сказали, что слово навасих в языковом значении это удаление, как, например, насахати шамсу зилля ида азалятху. Это в языковом значении. А что касается по терминологии, например, это изаляту хукмил мубтадаи валь хабари. Это удаление хукма, решения или положения мубтады и хабара. Инна приходит перед мубтадой, инна и ее сестры приходят перед мубтадой и хабаром,
и отменяют хукм мубтады и хабара. И мубтада будет уже не мубтадой, а будет исмун инна, мансуб с фатхой. И хабар будет уже хабарун инна марфуа с даммой в конце. Вахия хуруфун. Что касается инна и ее сестры, все они являются частицами. Кана и ее сестры, все они являются глаголами. Инна и ее сестры, все они являются частицами. Ваюсаммаль аувалу минху ма'мулай инна смаха. Что касается первой части из них, исмун инна, первоначально был мубтадой. Приходит инна или один из ее сестер. Один из ее сестер, уже первая часть, то есть мубтада, он был мубтадой. И его название будет уже исмун инна. Исмун инна. А вторая часть, хабар, будет уже не хабар для мубтады, потому что уже не будет мубтады. Мубтада уже уходит. Мубтада уже отменяется. А будет хабаром для инна. Исмун инна, хабарун инна. И поэтому первый будет это исмун инна, второй сани называется хабарун инна, хабараха, то есть ее хабар. Хабарун инна. Или хабар для один из сестер инна. Например, мислю инна зейдан нашитун. Скажем, например, зейдун без инна. Зейдун нашитун. Зейд активный. Зейд будет мубтада. Нашитун хабар. И оба марфуа. Приходит инна, отменяет хукам мубтады и хабара. Зейдун уже не будет мубтадой, будет исмун инна. Однако не марфуа, а мансуб. Наоборот, кана. Кана, например, его хабар является мансубом, а исм кана будет марфуа, а инна, исмун инна здесь является мансубом, а хабарун инна является марфуа. Наоборот, кана. Зейдун здесь является исмун кана марфуа. Зейдан здесь является исмун инна мансуб. Нашитан является хабарун кана мансуб. Нашитун является хабарун инна марфуа. И поэтому кана инна, они оба являются мина навасих, из отменяющих. Отменяет хукам мубтады и хабара. Однако исмун кана будет марфуа, хабарун кана будет мансуб, исмун инна наоборот будет мансуб, а хабарун инна будет марфуа. Инна это поистине перевод. Зейдун нашитун, зейд активный, инна зейдан нашитун, поистине зейд активный. Зейдан является исмун инна мансуб бил фатха или алямату насбихи аль фатха. Нашитун хабарун инна марфуун биддамма или алямату раф'ихи аддамма. Кана зейдун нашитан. Зейдун нашитун. Зейд активный. Кана зейдун нашитан. Был зейд активным. Зейдун нашитун. Зейд активный. Инна зейдан нашитун. Поистине зейд активный. И третий. Ма янсибуль мубтада валь хабара. То, что делает насб с фатхой. Мубтада и хабар оба. И поэтому третий. Ма янсибуль мубтада валь хабара. То есть приходит перед мубтадой и хабаром. Отменяет хукам мубтады и хабара. Мубтада будет мансуб с фатхой. И хабар будет мансуб с фатхой. Это занна ва ахаватуха. Занна и ее сестры. Занна приходит перед мубтадой и хабаром. Отменяет их обоих хукам положения. И поэтому третий это то, что делит насб мубтада и хабар. Маянсибуль мубтада валь хабара. Это занна ва ахаватуха и ее сестры. Вахия аф'алун. И они являются глаголами так же, как и кана. И называется ваюсаммаль ауалу. Первый
из них занна ахаватиха маф'улян аввалу. Маф'уль, на кого падает действие. Занна или один из ее сестер приходит перед мубтаду и хабаром, отменяет хукм положение мубтады и хабара. И мубтада уже не будет мубтадой, а будет маф'улун бихи аввалун. На кого падает действие, однако первый, а второй хабар. Уже не будет хабар, а будет маф'улун бихи сани. На кого падает действие, второй. И поэтому занна и ее сестры, они являются глаголами. И первая часть из них называется маф'улян авваля. На кого падает действие, первый. Второй маф'улян, на кого падает действие, второй. Мислю, например, зананту зейдан нашитан. Я предполагал или думал то, что зейд активный. Зейдун перед заход зананту, зейдун нашитун. Зейд активный. Зананту зейдан нашитан. Я предполагал то, что зейд активный. Вот это та является местоимением. Это слитное местоимение. Дамирун муттасилун. Мабни аля дам. Он мабни на дам. На та дам. Фи махали рафа. Однако в положении рафа, так как является действующим лицом фа'иля. Зейдан это маф'улун бихи авваль. Это маф'улун бихи первый. На кого падает действие первый. Нашитан маф'улун бихи сани. Это маф'улун бихи второй. И поэтому занна приходит перед мубтадой и хабаром, отменяет их хукм, и мубтада становится первый маф'уль, и хабар второй маф'уль, и оба мансуб с фатхой в конце, так как маф'уль бихи он всегда мансуб с фатхой в конце. Зананту зейдан нашитан, оба с фатхой, оба мансуб бил фатха, с фатхой. Я думал, предполагал то, что зейд активный. Ан-навасиху, отменяющие кана ва ахаватуха. Кана и ее сестры. Наху, например, кана зейдун нашитан. Зейд был активным. Тарфауль исма ва тансибуль хабара. Кана делает рафа исм, рафа марфуа с даммой, и насб хабар мансуб с фатхой, хабар мансуб. То есть исмун кана марфуа с даммой, хабарун кана мансуб с фатхой. Например, инна ва ахаватуха. Инна и ее сестры. Наху, например, инна зейдан нашитун. Поистине зейд активный. Тансибуль исма ва тарфагуль хабара. Инна и ее сестры делят насб исм. Вот исмун инна мансуб с фатхой. Ва тарфагуль хабара и рафа хабарун инна марфуа биддамма. С даммой или алямату раф'и ад-дамма. А что касается занна ва ахаватуха, занна и ее сестры, тансибуль исма валь хабара, делит насб с фатхой исм инна и хабарун инна. Например, зананту зейдан нашитан. Я думал то, что зейд активный. Зейдан является маф'улун бихил аввалу. На кого падает действие первый. Нашитан является маф'улун бихи сани. На кого падает действие второй. То есть занна приходит перед мубтадой и хабаром, отменяет хукм, и мубтада делает маф'улун бихил авваль, маф'улун бихи первый, и хабар делает маф'улун бихи сани. То есть второй маф'улун бихи. На кого падает действие. Здесь остановимся. Субханака ва бихамдика. Ашхаду ан ла иля анта астагфирука ва атубу илейка. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.